шумный карнавал, в елке спляшем и споем. Мы весело сегодня. Смотрите все, а мы начнем наш праздник новогодний. Новый год, чёрная песня хороводов, с новыми игрушками, песни вопушки. Все ко всем по солям, всем птичкам мы селам, всё годов, и шаром, всё путем. Нам классненько шло, зима пришла, зелёный лук, нам гости пришло, высыпанные за станцией школ. Где-то ёлка на опушке одинокая, развеянные игрушки спасут и стекла. Настя,
К нам на снежноповозе едет, едет Новый год. Гости Дедушку Мороза и с ним будочку везет. Наша елки лучше нет, посмотри, как горит. Не хотим сегодня лета, пусть зима нас веселит. Дети так бывает, что только раз в году на елке зажигают прекрасную звезду. Звезда горит, метает, блестит прекрасный лед, и сразу наступает счастливый Новый год. Ой, какая у вас елочка, ребятки, красивые. Сколько на ней шариков, огоньков, высокая красавица. А вы знаете, в лесу тоже елочки бывают разные. Да. Бывают вот такие вот высокие, как наши елочки, а бывают вот такие вот низенькие. Да. А теперь я хочу с вами поиграть и проверить, какие вы у нас внимательные. Низкие! Да. Высокие! Высокие! Низкие! Молодцы! Высокие! Низкие! Молодцы! Никак я вас... Ну, давайте еще попробуем. Низкие! Волшебная палочка, которая поможет нам попасть в волшебный лес. Возле елки новогодней праздник не кончается. Возле елки новогодней сказка начинается. По тропинке между снасем прыгнул скок. Очень весело и гриво он покатился колобок. Он от бабушки. На окошке я служок. И сегодня детский сад. Я на елку приглашу. По тропинке он катился, сад на елку торопился.
вдруг у самой елки повстречался с волком. Катился Колобок дальше по дороге, а навстречу ему топотит Мишка из дороги. Катился Колобок дальше, Шалунишка, видит, прыгает в лесу беленький зайчишка. Thank you.
Нового года. Какой-то старый дед шубу теплую одел,
На плече его мешок, в бороде его снежок. Он подарочки принес, добрый дедушка. Ах, какие молодцы! С неба падают зимой и кружатся над землей легкие, пушистые, белые снежинки. Молодцы! Приходит к нам с подарками, блестит огнями яркими, колючими иголками. Кто же это? Ёлка! Молодцы! В разноцветном колпачке с погремушкой в руке новогодняя игрушка, а зовут ее? Посиди, отдохни и посмотри, как весело танцуют наши петрушки. Oh,
Ну, кто из вас решится путь дороженьку пуститься? Не боимся мы угроз, и не страшен нам мороз. Как дети, никого не догнал. Ой, наверное, встал. Садитесь. Вот бы сейчас чайку попить. Дед Мороз, ты тебе же нельзя горячий чай, ты растаешь. Не бойся, внученька, я подую, я осторожненько. На, дедушка, не обожгись. Ой, подержи, подержи, внученька. Ай да, Дедушка Мороз, даже чай превратил в снег. Я-то ведь ледяной, и дыхание мое холодное. А это мы сейчас проверим. Выйди, ну-ка, на лужок. Дружно станет всех кружок. Вы, ребятки, не зевайте. Руки деду не давайте, а то заморожу ваши руки. По команде руки убирай. Раз, два, три. Руки убери. Замучили эти дети. Ой, как я устал. Отдохнуть бы мне, что ли? Никого не заморозил. Ой, ну а вам пора садиться. Нужно вам угомониться. Стихи мне приготовил. А? Ладно, слушай. С удовольствием послушай. Ладно, слушай, ходит. Ладно, что приходит то, что во сердце было мне. Овечки, коровки, красные головки, приятно удивились, что гости к ним явились. Они совсем не знали, не знали, не знали. Oh,
Найду вот, найду молодец. О, хороший Петрушка. Дед Мороз, ты с детьми играл, веселился. И теперь подарки-то и надо раздать детям. Я их нес. Припоминаю. Где упал мешок? Не знаю. Вьюга выла, снег кружил. Я подарки-то и обронил. Лес большой, пойду искать. А вам придется подождать. Без проблем. Батюшки, мешок, сам сюда идет, дружок. Ай, да мешок нашелся. Ай. Я волшебный, вот какой. Если хочешь, Дед Мороз, меня развязать, то попробуй меня догнать. Да ты что? О, сейчас я тебя догоню. Сейчас я тебя. Вот, ребятки, догнал. Видите, какой мешок? Сейчас мы развяжем тебя, дружок. Ну-ка, внученька, помогай. Буду деду помогать, я подарки раздавать.